А, все, выключайте. Не надо, пускай. Нет? Телефон во все голоса говорит пора, и пальто на гвозде, шаг в рукаве и перчатки в карманах шепчут: подожди до утра, но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стукнет. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: вокзал, и опять в поездах, и опять проводник вывоз белье и чай. И опять не усну, и опять сквозь грохот налет мне послышится снова: прощай, но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может ступить. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: но странный стук зовет дорогу. Может сердце, а может стукнет. И когда я обернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: Ольга! Лёлик! Зачем Володька усы сбрил? Вот тебе бы усы и вылетел микрофоном вытащить. Сейчас небольшая заминочка, сейчас 5 секунд.